ждет рассвета. Ну, спой. Невнимательно на тебя. Но это все пройдет, как говорится. Чукча. Ему понравилось Чукча. Быстро сообразил. А Чукча в чуме идет рассвет. Я где-то убегаю от вас. Почему? Так у меня дома это семья, как говорится. Семья и дети. И меня супруга будет ругать за то, что я вовремя не съем борщ. Вовремя. Вовремя надо есть борщ. Поверишь такому, Светлана? Нет. Ну вот. Мне же плохо. Я вот как раз обижаться буду, не будешь мне верить. Идите. Вот Вот дымовуха будет. Ой. Положить, Ген, не надо? Как хочешь. Положишь? Только будь аккуратен. Ладно, близко. не мой борщ. Близко не подходи к самому пламени. Ну вот, пошло. Ладно. Кино. Кино? Папа, такую палочку брать. Класть. Пойдет, Положи. пойдет. Положи. Сухая, главное, она. Если будет сырая, то она дымить будет. Дымить? Ага, дым. Из нее будет этот вывариваться сок. Нравится тебе? Нравится. Что там? Это сухая Паровоз? палка. Сухая это. Няся! Чуму! Нет, Ладно, я съем. Давай, Тихоныч. чуму.